22-летний, как вы почули, представник Киевской школы бокса. Ну, может быть, з с наисильнейшими, так, Вячеслав? Филипп Хругович, Клименты Руссу, Матео Мадунио, Тони Йока, ну и, конечно, Руслан Мурсатаев. Ну и практически все поединки, как и этот, с участием Архипенко, можно называть битва Давида с Голиафом. Давид, естественно, у нас... Ростислав намного меньше. Вы слышали его антропометрии. Сегодня всего лишь 95 килограммов. Метр восемьдесят рост. И многие говорят о том, что ну не супертяж он, это не его дивизион, лучше бы хотя бы до 91 килограмма он выступал. Но это желание самого Ростика, он хочет быть супертяжем, он хочет выступать в этой категории, он привык, что соперники его всегда, практически всегда намного, намного тяжелее, намного больше, но этого не, ему не мешает и мы видим, как хорошо он начинает первый раунд центр ринга держит. У нас швед, огромный двухметровый. Справжний швед. Справжний швед. Ну понятное дело, что родители его. Эмигранты, скорее всего, из какой-то африканской страны. Шведы знают сборную Украины на разных международных соревнованиях. Его видели, ну, так в двух словах сказали, что, в общем-то, он не режимник. В принципе, это видно его, и по его физической форме. Ну, снова же таки, вага, зрист, лишь сила удару Вячеслава. И снова же таки, если вспомнить, соперников Архипенко, почти все были выше за него. И про всех мы казали, что тут слід дивиться за ударом. Алой Архипенко рухается на ногах. работает против соперника И так само мая серьезный пострел. Серьезный пострел из левой руки Шульга Архипенко. Ну и что вот уже можно отметить? Это то, что Сала знает, как боксировать против левши. Грозное у него оружие. Мы видим удар правый снизу. Нужно его остерегаться. Ну и вообще. Когда боксируешь против левши почаще нужно пробивать справа. Об этом знает сала. Ростик у нас. Левша работает сейчас на отходах, смещается. Бой нервный. Не так все легко начинается. Але завжди. Архипенко, який би не був, кремезним суперник. Щоб не казали, постійно йде вперед. Не зупиняється. Хоча ось і може віддати, в принципі, центр ринга. постійно і правильно робить. І одразу згадується бій з кремезним Хорговічем. Також перший тут у Києві. Тоді перший тур був для українських атаманів. Так само вийшов і Архипенко. Тоді перший із Хевівейту і боксував проти Хорговіча. Дуже високого. І так само все правильно робив, так само пірнав під руку. Хорошо, канцовка за українцем. Посмотрим, что там сейчас выставят э, судьи. Смотрим на повторах. Видим, входит в размены. Вот особенно нужно следить за правой рукой. Ростику тут так на грани несколько раз пробил. Сала чуть было ниже пояса не пробил. А вот и результат. Первый раунд отдают Мухаммеду Сала. Да, не просто-непросто не просто начинается бой для Ростика. Но на самом деле, если кто помнит, многие бои Ростика были достаточно ровными, конкурентными. И в некоторых он должен был быть победителем, но почему-то поднимали руку соперников. К сожалению. Но в любом случае, держим кулаки за Ростика. И надеемся, что сейчас он все-таки сумеет адаптироваться. К Этому огромному оппоненту знайде в нього слабые места і все-таки добудет таку нужную пятую победу. Очень хочеться виграти в сухую. І повторити все ж таки, успіх минулого сезону. Ми про це вже нагадували, але можливо і забувати слід про той успіх, тому що ці ну, вже три раунди. Чотири із цим раундом попереду. із за цим правильно кремезним шведом. які потрібно Архипенко відпрацювати 5 раунде на ногах, так? Да, ну действительно, хоть и назвали не режимником а Сала, судя по всему, так оно и есть. Кто-то даже сказал, что на соревнованиях разных он был замечен там ходил в общем по клубам с девчонками и так далее Поэтому, в общем-то, никаких громких достижений у него и нет на международных аренах. Но очень боксер неплохой. Видим, хорошие у него задатки. И только вот, возможно, из-за такого нормального подхода к тренировкам, должного, должному подходу к, к своей подготовке, он, в общем-то, ничего еще не достиг. Ми ну, щодо тренувань Архипенка так можемо сказати, що в принципі то останні півроку Ростік працює без свого тренера, без Золотарьова, який є головним тренером збірної Азербайджану. Да, ми його, кстати, бачили на рингах, на чемпіонаті міра. Ну, тому зрозуміло. Від зборів до зборів, і якщо ні, то саме з працює Ростислав Архипенко. Ну, останні остальные 2-3 тижні, зрозуміло, на заїзді вони були із українськими атаманами. Ну, напомню, кстати, хто такой Владимир Золотарев? хто, хто не знает, это один из первых тренеров братьев Кличко. Клинч. Долгий-долгий клинч, который не разводит у нас рефери. Ты знаешь, были удары в потилицю, цвеки. Не помічав, чему-то арбитр, проекты. Які... Не могут. Молчать наши тренеры. Пошел Ростик, прежде а ростик уже рукою. знает, что сейчас будет удар по, да. по затылку, закрывает его. Хотел туда пробивать. Сала, грязнули такой, грязный соперник. Много запрещенных приемов в его исполнении. Ну, на на которые треба отвечать так не тем самым, а блучным ударом. Еще и робить. Архипенко. Второй раунд будем сподеваться, він он вырывает. Слушай, он вышел на среднюю дистанцию. Тут, к сожалению, много клинчев. Инициатором которых, в общем-то, является чаще Сала. Вот сейчас видно, как он держит. Ему не делают замечания. Давай, давай ты, Шведа, так будем указать. Представника. А вот и запрещенные удары по затылку и по почкам. То есть тут, спасибо, намеренно, намеренно ж пробивает. путин наказал, еще мы выгадываем и дуже вбулеваем за наших, так? Нужно наказывать, конечно, этого сала. Время еще есть у Архипенко. Надеемся, что сейчас его. Накачает, что, что называется, психологически подскажет. Ну что, разошлись мнения судей. Двое отдали сала. Один отдал Архипенко. Но пока что мы проигрываем по, по итогам двух раундов. Но время еще есть. Три раунда впереди. Архипенко не сломается, однозначно. Ну и спражный характер, так, Денис Буринчик. Він слідкує, він також прийшов. Атаман слідкувати за ним, допомагати десь підказувати. Зараз спілкується з Володимиром Продіусом. Також він в составі збору українських атаманів уже заявлен. Так що ми його увіємо, ще вперед. Ну і так само, як ми сьогодні це не останній бій на 2 плюс 2, сьогодні у Хевівейті, тому що сьогодні ще боксує наш В'ячеслав Гласков наживо із Сполучених Штатів Америки. Одразу після завершення нашого вечора із Києва. Бій. Вячеслава Лоскова, Тоже бывшего сборника Украины, бронзового медалиста Олимпиады в Пекине, который штурмует супертяжелый вес в профиках. Посмотрим, что у него получится. Жалко, не будет он боксировать с Адамиком, Но в любом случае будем держать за него кулаки. Ну лично, что, идет Уилсон. Сегодня Идет. Суперник Глазкова, Ну и Суперник Архипенко, так. Идет вперед Архипенко, но, к сожалению, нарывается на контратаке Салам, который не боится атак украинца. Даже ценой пропущенных ударов наносит свои. Лэтры маешь, Вячеслава. Ну, левой рукой отрымая. Да, много-много. Грязной работы с его стороны. Но рефери там не делает так особо ему замечание. Поэтому тут только Архипенко должен адаптироваться. Прошел сейчас удар слева от него. Не выдерживает немножко украинец. Тоже нервы сдает. Вот так вот, как разгадал, плево показал и с рукой вперед пішов Архипенко, и все правильно делал. Это, возможно, и есть Ключ до успеху этом двобоя, тому что, но ну, суперник не поспешает. Так, на ногах не намагается ничего выгода. Тут треба выгадывать Архипенко. Тут ваш щось порады. Ну, Сала, в общем-то, логично действует. Он пользуется своей антропометрией, держится на дальней дистанции. Как только прорывается на ближнюю Архипенко, он тут же ключует, вяжет, не дает ему боксировать. Но мы видели, вот один из коронных ударов Архипенко это апперкот на входе на ближнюю дистанцию. Жалко, вот с развитием не получается. Опять-таки из-за таких вяжущих действий оппонентов. Ну и как работает сейчас корпусом, торсом Архипенко. Ну и снова ж таки про суперника. Чтобы мы не казали, не ну, такий же он и повильный руками. Да, ну и снова, снова запрещенные действия со стороны э, ну, можно уже снимать из бал суперника, что не поспешает делать рефери. Лояльный, лояльный рефери, да, много чего позволяет. Напомню, что в этой весовой категории помимо Архипенко заявлено еще пять супертяжей. Есть и легионеры Бенквет Бенс из Венгрии. Ну и еще четверо украинцев. Вот Егор Плевака, который представлял сборную Украины на последнем чемпионате мира. Вот этот момент, где сдали нервы у Ростика. Виктор Вих... Выхрист. Также знакомый нам по предыдущим выступлениям за атаманов. тоже будет представлять в этом сезоне нашу команду. Ну и Владислав Сиренко. Какой счет мы видим снова. Двое судей дают Сала, один отдает Архипенко. Да, картина, в общем-то, повторяется. Очень часто вот ситуации с Архипенком, когда судьи смотрят этот бой по-разному. К сожалению, двое, только двое. Вернее, только один отдал Архипенко, а двое остальных отдали Сала. Так что шансов у Архипенко выиграть этот бой все меньше и меньше с каждым раундом. Но все равно будем держать за него кулаки и надеяться на его победу. Время еще есть. Это супер тяжелый вес и может произойти все что угодно. Швед непрост. Хоть он и не режимник, но задатки все-таки у него очень и очень неплохие. Кто знает, если бы, конечно, он более ответственно подходил к своей подготовке, было бы с него, в общем-то, больше толку. Прикоты пришли до Архипенко. Так что подкаска была из кутка нашего. Тренеры так уж они на секунду не залишают, так скажем, Архипенко самого Урынзи. Пусть и подкаски, но это в зале так уж. І українські атамани не лише всі підказують, намагаються підказати Архипенко. Архипенкось ну все правильно знову ж таки обрав. Нічого не залишається як розривати цю дистанцію, не давати на витягнутій руці працювати супернику, салаху, але поки що це зробити важко. Тяжело-тяжело, конечно, вот чего сейчас не хватает дростику. Это такой многосерийные работы, комбинации нужны, а их нет почему? Потому что ну, вот, врывается с одним ударом, а дальше э -э, руки-крюки руки, сала просто его сдерживают. Да, битва Давида с Голиафом. Пока что Давид проигрывает и притихли зрители во дворце спорта. Голиаф в Киеве. Точно был? Я ну, чуть сомневаюсь. Может, и Давид не таким был. Но мы уже так иронизируем, но в любом случае бой сложный для Архипенко. А... Не сгадаешь, легких. Двубоев у Архипенко. Всі якісь зірки були тричі з італійцями боксував Архипенко. Ж дуже часто ти згадав, коли ми вигравали, наприклад, 4-0. І так вже, знаєш, останні двобої так судили Архіпенко, що здавалося, що так орбіти вирішили. Ну, вже 4-0 можна останнє віддати і суперникам. Тому Архіпенко взагалі завжди було дуже важко. Так, да, і з тим же Матео Мадуньо можна було давати Архіпенка і. с казахами, с Русланом Мирсатаевым. Архипенко просто великолепно отбоксировал. И, по мнению многих, одержал тогда победу, но не отдали. Скременты Руса также хорошо он провел бой тогда украинец. И Руса победил во многом благодаря судьям. Ну, не забываем, что всего лишь 22 года. Ростику он молодой. Пока ж, еще он все хочет выступать в супер тяжелом весе. Хотя антропометрия его против. Напоминаем 1,83 м-95 килограммов. Ось який удар у Архипенко. У цьому раунді. Ну, що ще треба щоб перемагати у раунді? І комбінації Ти з'явилася, які ти казав, що йде з одним ударом у другому раунді. було таке, у цьому раунді, Третій, четвертий. Архипенко проходит под руку и уже с комбинацией проходит. Но, лишь такого звалити, ты знаешь, ну, мабуть, киба что стильчиком. 10-9. Все трое судей дают Мохамеду Сала. И таким образом победить Архипенко может только Нокаутиров. Это Лашведа. Финальная трехминутка. Напоминаем, что три очка у нас уже есть. по правилам ВСБ. Если проигравшая сторона выиграет хотя бы две встречи, то она получает один балл. Так что мы лишили американцев даже одного балла. У них ноль. Но, Ух. к сожалению, сухой победы у нас пока что не получается. Мне сдалось, а такие прямые, не сдалось прямой, прямый короткий удар Видер Хипенко. Такие зараз очи. снервованы. У салаха Очень много клинчует. И, конечно, хотелось бы, чтобы рефери почаще разнимал боксеров. Потому что Ростик хочет боксировать. Он, он идет вперед. Он агрессор. Але цього вот, не хоче знаешь, четвертий пятый раунд починає і голову виставляти на зустріч супернику, що також не дуже то той приємно, ще й боротьбу демонструє. Но тут нічого такого не було, пішов простік вперед. Через те, що Шульга из правшой. О, сейчас слева проходит туда от Ростика. Хотелось бы, чтобы развил свою атаку. Но снова-таки этот осьминог, я не знаю, как его еще назвать, держит, заплетает просто своими щупальцами у нашего атамана. Слава Украине, героям слава! Луна о палате спорта. Поддерживает Архипенко, понимает, да и будем указать, что есть час у Архипенко для того, чтобы выиграть. И, и все на это сподіваються. Ну что, минута. Минута остается до конца последнего поединка. Супер тяжелый вес. Напоминаем для тех, кто присоединился. Ростислав Архипенко идет вперед делать делает все для того, чтобы все-таки вырвать победу в этом противостоянии. Посмотрите, как он до последнего атакует. Но... ты за что любят все что его не залишает. Ну а что делает у нас Сала? Ну за что давать ему победу? За то, что клинчует и вяжет. Еще 30 секунд. Ростику. Ну можно еще покласти. Суперника идея. Идея Архипенко вперед. Ну ничего он не робит. Суперный. Да, но ну, во всяком случае в пятом раунде он ничего не делает. Конечно, предыдущие раунды он выиграл не так уверенно, как это на карточках судей. Помним, что разногласия там у тех, кто судит. Но, к сожалению, они видели победителем... Сала. Но мы все-таки дождемся официального углашения результата. Очень интересно, как этот пятый раунд оценили судьи, в котором, я думаю, никто не будет э, спорить. Кренец выглядел превосходно. Повторы также это доказывают. Да, возможно, конечно, в действиях Архипенко сказалось, в общем-то, долгое отсутствие таких серьезных боев. Соперник-то действительно непростой. Нужно было время Архипенко для того, чтобы адаптироваться. Если бы бой был подлиннее, если бы в формате АПБ они боксировали, там, где формула поединка будет 8-10 раундов, а то там Архипенко имел все шансы на победу. Только было начал перестраиваться, нашел ключи господа, в защите соперника, но слишком поздно. 1, 48, 2, 46, 3, 46, And by split decision. Махамед Сала! Да, раз, разногласным решением э, судей. Победу одерживает Мохаммед Сала. Вы слышите реакцию зрителей? Она. Понятна, очевидна. Но в любом случае, что сделаешь? Поражение терпит очередное ростик но ничего я думаю это его не остановит а сделает только сильнее